Здравствуйте, дорогие зрители! Сегодня я вам покажу, как я заготавливаю виноградные листики на зиму. Для этого я уже собрал листики. Листики надо стараться помоложе, то есть по цвету. Если цвет темнейший, уже постарше, они будут дольше вариться. Но если уже нету количества, то есть приходится и постарше брать листья, то лучше брать одинаковый. То есть темно-зеленых уже отдельно, а салатовых отдельно, чтобы варились равномерно. Потом обязательно надо их промыть. Так как ветром, воздухом несет всякие пыль, песка, вымыть это из листков. И потом надо очистить от хвостиков. От хвостиков это, чтобы не сильно глубже, немножечко в конце, где сходятся эти жилки. Отрезать их таким образом. Сейчас несколько штук я покажу. Тут в основном я все сделал, для показа. Чтобы, таким образом. Просто если глубже резать, начнет она разрываться, получится уже некачественно. Таким образом. Сделали. Сейчас уберу немножечко. Вот такими стопочками я разлаживаю. 5 штук. Каждым бывает 12-15 штук. Итого получается там 65, 60, 65, 70. Когда как, И в литровую баночку я их перемешаю. Мешаю. А чтобы так удобно было, сейчас я покажу вам, как это делается. Если у вас помощник есть, так хорошо, это помощником. А если нету, то сейчас покажу, как можно его делать одиночку. Так, для этого сперва немножечко его двинут, чтобы тут толсто, немножечко потоньше стало, равномерно это сделать и скатать трубочку. Скатали трубочку и берем швейную ниточку. Это бумажную, любую, можно. Чтобы потом, когда отрываем, можно было удобно. Я взял ножик, с ножиком буду. Она пока будет так ждать. Сейчас положим в сторону. Также остальных. Ну вот, 5 трубочек. Обычно, я постолько ложу. Все, вот трубочка уже никуда не денется, не разворачивается. Берем баночку, вбиваем их в кучу. И главное, вот эти части должны быть вовнутрь, чтобы когда банку перемешать, они об край не терлись и не раскрывались, не рвались. И все, вот кучу. И аккуратненько, чтобы не рвать края, мешаем баночку. Таким образом. Я не в баночке, я еще 2 банки уже заготовил заранее, чтобы так долго на камеру время не тянут. Так, теперь надо обязательно постелить. Сейчас я постелю. Баночки должны находиться на тряпочке, потому что по ходу, когда будем дальше закатывать, обязательно я буду разливать воды. Не без этого. А рассол для листьев я делаю. Беру на литр воду 2 столовых ложек горкой соли. Это получается где-то около 100 грамм. Там плюс-минус. И сперва я, конечно, воду кипячу, потом добавляю соль. Соль растворяется и опять, заново кипит вода. И все, можно отстаивать и заливать. Воду немножечко надо больше взять. То есть это если литровая банка у меня, я столько же беру, даже еще на 100 грамм больше, потому что
вода еще выпариваться будет, пока будет кипеть. И немножечко, чтобы от соли остаются осадки, на это рассчитывать. Ну, как раз вот у нас рассол готовый. Сейчас я буду заливать. Очень аккуратненько, чтобы не разливаться сильно. И заливаем понемножечко, не полностью сразу. Сейчас заливаем. Пускай стоит. И по кругу вот таким образом. Ой, видите, поэтому я говорил, что надо обязательно ложить тряпочку. Ну, по крайней мере, у меня так получается. И вот залили. Сейчас немножечко вот... Когда листья перемешать в баночку, обязательно кончиками вверх. Ну, то есть хвостиком вниз, это на дно банки. Чтобы вот потом можно было спокойно заправлять вот этой части. То, что торчать в баночку туда. Сейчас немножечко воздух уходит из между листьев. И надо еще. Ну вот сейчас ложечкой заправляем. И обязательно немножечко баночку пошевелить, чтобы из между листиков, ну можно постучать, конечно, чтобы из между листиков больше воздуха слой выходил. И она все равно останется, но стараться, чтобы меньше оставалось. Ну и все, сейчас дольем мы полностью уже. И заливаю я вот таким образом, чуть ли не до края. Ну, то есть не чуть ли, на самом деле до края. Ну вот, даже переливаю, чтобы меньше все равно осталось воздуха. Более так получилось вакуум. Ну вот так, таким образом мы залили. И крышечкой. Надо тряпочку в сторону немножечко. Видите? Вода разливается, но при этом меньше уже воздуха остается в баночке. И третью. Так же самое. Теперь надо баночки поставить вниз головой. И чтобы знать, что когда если воздух засасывает, уже видно будет, пузырьки будут идти или нет. Вот таким образом. И теперь самое главное. Ставить, где прямых лучей солнца нету. Ну, лучше, где света нету, короче. И обязательно какой-то материи лучше толстый. Ну, я так показываю. Вот таким образом. Ну, накрыть его. Можно одеяло или чем-нибудь. И оставить на 2 дня выстоять куда-то, короче, банкам. За это время, это тестовое время, короче. Если какая-то банка уже плохо, неплотно закрыта, то это она даст о себе знать. Но остальное уже посмотрите. Если все нормально, уже можно будет в холодное помещение, погреб или куда-нибудь кладовку убрать. Вот. Ничего вроде сложного. Все, что... Ну, это один из способов. То, что я показал. Ну, есть много других способов, но это уже другой раз. Ну, а так, всем спасибо за внимание. Всем удачи. До свидания.